Не удержит тебя никогда. Близко, близко к костру, ближе. Не бойтесь, жертву приносить не будем. Светулька, танцуй. Сейчас дай людям, Марат, размяться надо, одну песню. Размяться надо людям. Все, давай разминаемся тогда. Разминаемся, танцуем. Как начнем танцевать, разминаемся. Танцуют все. Танцуют все. От мала до велика. Здесь танцевать вообще умеют люди или нет сегодня, а? Я вообще не понял. Мы... Вот сюда залезь. Кто умеет тут славить Бога, я не понял. Одна Оля славит Бога. Кого славишь ты сегодня? Неля, давай! Кто тут зажигать умеет вообще, я не понял. Молодежь! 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 Молодежь есть тут вообще? Тут вообще молодежь есть! Ну давайте станцевать. Никто не зажигает! Да. Без вас никак. А без вас никак не получается, давайте зажгем! Вот! Даша начинает, все поддерживают Дашу. Кто поддерживает Дашу? Чего молодежь не танцует? Во! Маша пошла. Света пошла. Повторяй за мной! Еще разок поставьте. Еще разок включить надо. А я по кругу. Они еще не раскачались. И громче надо. Аллилуйя! Мною навсегда, мой Господь, тебе вся жизнь моя. Лена, без тебя никак, ничего не горит. Давай. Лена, Давай! зажигай. Ба, молодцы, пошли. Съемка пошла. Во, молодцы. А что у нас молодежь танцевать не умеет или разучилась как? Света, ты чего? Танцуй. Молодежь у нас не умеет танцевать, Яна! Танцуют все. Зажигай. За мною навсегда, мой Господь, тебе вся жизнь моя, славлю я тебя. Люся! Тимофей! Дима! Дима! Нет,
что-то вы заснули сегодня. А что мы спим? Что мы спим сегодня? Что спим-то сегодня? Славим Господа. Дубль 2. Славим Господа. Давай. Дубль 2. Молодежь! А теперь, молодежь, меня слышит? Кто меня слышит? Поднимите руку. Кто слышит Сашу? Кто меня слышит? Поднимите руку. А теперь, кто умеет танцевать? Поднимите вторую. Сейчас вот. А кто любит Господа? Поднимите две руки. Во! А теперь дружно начинаем славить Господа. Аллилуйя! Аллилуйя! Слава Богу! Это дело, почитай все ресурсы, все сроки, затраты, валютные курсы. Можно так бесконечно перечислять, но все эти вещи не в силах оправдать. Мало частиц, как не крути, но никак невозможно исполнить того, что хранил я простой пути. О чем Во! Молодцы! свои кадры души, того, кто не ищет, что наружу, между спирит, только капитан. Свои кадры души, того, кто не ищет, что наружу, между спирит, только капитан. Подай сердце кайса, лови момент, нас ждет впереди только момент. Подай сердце кайса, лови момент, Бога ждет впереди только момент. Подай сердце кайса, лови момент. Молодежь! Просыпайся! Подай сердце кайса, лови момент, Бога ждет впереди только момент. Свет, танцуй! Танцуй! Ой! Саша, ты куда? Даша, зажигательную какую-нибудь, Даш. Кто мы есть? Он кричит и машет кулаками. Стой, идет сюда. Посторонним хода нет. Не здесь место. О, Ксюша, молодец! Я забыл. Вера, давай, зажигай. Если кто забыл, я напомню. Здесь место.
Это видео. Мама, я в телевизоре. Я аж опьянел, да. Мы здесь. Мы здесь. И не бог. Кто слышит, хлопаем! Все, кто слышит меня, хлопаем! Все, кто хлопает туда, давайте все в ту сторону! А все, кто не Все в сторону ту! Все! Поезд пришел на станцию «Радость». Добро пожаловать на станцию «Радость» во Святом Духе. Где Дух Господень, там свобода. Слава Богу! Наверное, догадались, да? Что будет дальше? Нет еще. Нет еще? Да, ладно. Давайте. Так, люди догадываются. Начинают догадываться. Мы вас скопировали. Мне понравилось прыгать тут вокруг. У нас скопировали. О! Слава, слава! Вот смотрите, как тетя Лена делает. Тетя Лена, смотрите. Тетя Лена, а ну покажи. Смотрим на тетю Лену, на тетю Лену смотрим. Тетя Лена. Ну все, нормально. Он победу одержал над смертью и грехом. Честь и слава, хвала Отца и достоин во веки. Честь и слава, хвала Отца и достоин во веки. Аллилуйя! Молодцы. Ты с нами в команде. Ну, я ж Красный! Да, и съемка пошла. Все, красный загорелось. Сейчас нормально. Он
Так, следующая команда прославляющая. О, сейчас Лена сыграет. Давай, Андрей, давай. А нет, я не мужик. Да, я мужик. Держи. Спят. Они слабаки. Иисус, свет. Вода какая сегодня была мокрая. Интересно. Красный, зеленый поет. А я тоже пою. Готовы? Ты немецкий пою. У нас макары уже заплутали. А вот, у меня еще. Да, давай. А где наши светлячки? Давай сюда. Светильники наши, фонарики. Ой, ты тоже светильник? Ну, она с нами участвовала тоже. Иди сюда, ты с нами участвовала. А сюда фоткают, да? Я не фоткаю. Что ты так стал? Ну, а с тобой? Ой, Светик. Ой, еще фонарик. Ой, я еще наклеить. А Светик? А где Ботик? Света, иди скорее, фонарик. Вот твой фотик. Нас снимают. Здесь Оля. У Светы я могу.